Na fonografskim valjcima ostao je sačuvan samo fragment poeme o Pugačovu s glasom Sergeja Jesenjina. Premda je ovaj zapis u toku vremena dotrajao i danas se neke riječi teško razabiru, ipak nam omogućuje da doživimo uzbudljivu Jesenjinovu interpretaciju vlastitih stihova. Odlomak poeme o Pugačovu, koju recitira sam pjesnik, svjedoči riječito kako je Jesenjin naglašavao dinamiku i retoričnost svoje poezije. Хорите меня к нему! Я хочу видеть этого человека! Я 3 дня и 3 ночи искал ваш мед! Тучи севера сыпались каменной грудой! Слава ему! Но даже не Петр! Чернь его любит! На буйство и удаль! Я 3 дня и 3 ночи блуждал по тропам, галантерил глазами удачу. Ветер волосы мои, как солому трепал, и цепами дождя обмолакивал. Но озлобленное сердце никогда не заблудится, эту голову шеи шибить нелегко. Оренбургская заря красношерстной верблюдицей рассветные роняла мне в рот молоко. Голодные, корявые, дыми сквозь тьму прижимал я, как хлеб, к истощенным векам. Проведите, проведите меня к нему, я хочу видеть этого человека. U duhu najbolje sovjetske tradicije estradnih interpretacija poezije, Aksionov će recitirati nekoliko najpoznatijih pjesama Sergeja Jesenjina, i to ovim redom. Majčino pismo, odgovor, Kačalovljevu psu. Čivo že mne ješće teper pridumat? O čom teper ješće mne napisat? Передо mnoj na stolike ugrjumom лежит письмо, что мне прислала мать. Она мне пишет, если можешь ты, то приезжай, голубчик, к нам на святки. Купи мне шаль, отцу купи порты. У нас в дому большие недостатки. Мне страх не нравится, что ты поэт, что ты сдружился с славою плохою. Гораздо б лучше с малых лет ходил ты в поле за сахою. Стара я стала и совсем плоха, но если б дома был ты изначало, то у меня была б теперь сноха, и на ноге внучонка б я качала. Но ты детей по свету растерял, свою жену легко отдал другому, и без семьи, без дружбы, без причал ты с головой ушел в кабацкий омут. Любимый сын мой, что с тобой? Ты был так кроток, был так смиренен, и говорили все наперебой, какой счастливый Александр Есенин. Тебе надежды наши не сбылись, и на душе с того больней и горше, что у отца была напрасная мысль, чтоб за стихи ты денег брал побольше. Хоть сколько б ты ни брал, ты не пошлешь их в дом. И потому так горько речи льются, что знаю я на опыте твоем, поэтам деньги не даются. Мне страх не нравится, что ты поэт, что ты сдружился с славою плохою. Гораздо б лучше с малых лет ходил ты в поле за сахою. Теперь сплошная грусть, живем мы, как во тьме. У нас нет лошади, но если б был ты в доме, то было б все. И при твоем уме пост председателя в волосполкоме.
Тогда б жилось смелей, никто б нас не тянул, и ты б не знал ненужную усталость, я б заставляла прясть твою жену, а ты, как сын, покоил нашу старость. Я комкую письмо, я погружаюсь в жуть, ужель нет выхода в моем пути заветном? Но все, что думаю, я после расскажу. Я расскажу в письме ответном. Старушка милая, живи, как ты живешь. Я нежно чувствую твою любовь и память, но только ты ни капли не поймешь, чем я живу и чем я в мире занят. Теперь у вас зима, и лунными ночами, я знаю, ты помыслишь не одна, как будто кто черемуху качает и осыпает снегом у окна. Родимая, ну как заснуть в метель? В трубе так жалобно и так протяжно стонет. Захочешь лечь, но видишь не постель, а узкий гроб, и что тебя хоронят. Как будто тысяча гнусавейших дичков поет она плакидой сволочь вьюга, и снег ложится вроде пятачков, и нет за гробом ни жены, ни друга. Я более всего весну люблю. Люблю разлив стремительным потоком, где каждой щепки словно кораблю такой простор, что не окинешь оком. Но ту весну, которую люблю, я революцией великой называю, и лишь о ней страдаю и скорблю. Ее одну я жду и призываю. Но это пакость, хладная планета, ее и солнцем Лениным пока не растопить. Вот потому с больной душой поэта пошел скандалить я, озорничать и пить. Но время будет, милая, родная, она придет, желанная пора. Недаром мы присели у орудий, тот сел у пушки, этот у пера. Забудь про деньги, ты забудь про все. Какая гибель, ты ли это, ты ли? Ведь ни корова я, ни лошадь, ни осел, чтобы меня из стойла выводили. Я выйду сам, когда настанет срок, когда пальнуть придется по планете, и, воротясь, тебе куплю платок, ну, а отцу куплю я штуки эти. Пока ж идет метель, и тысячи дьячков поет она плакидой сволочь вьюга, и снег ложится вроде пятачков, и нет за гробом ни жены, ни друга. Дай, Джим, на счастье лапу мне, такую лапу не видал я сроду. Давай с тобой полаем при луне на тихую, бесшумную погоду. Дай, Джим, на счастье лапу мне. Пожалуйста, голубчик, не лежись. Пойми со мной хоть самое простое. Ведь ты не знаешь, что такое жизнь. Не знаешь ты, что жить на свете стоит. Хозяин твой и мил, и знаменит. И у него гостей бывает в доме много, и каждый, улыбаясь, норовит тебя по шерсти бархатной потрогать. Ты по собачьей дьявольски красив, с такой милой, доверчивой приятцей, и никого ни капли не спросив, как пьяный друг ты лезешь целоваться. Мой милый Джим, среди твоих гостей так много всяких и не всяких было, но та, что всех безмолвней и грустней, сюда случайно вдруг не заходила, она придет, даю тебе поруку,
И без меня в ее уставясь взгляд, ты за меня лизни ей нежно руку за все, в чем был и не был виноват.